A Uzbek journalist said that the socialism with Chinese characteristics, which well combines theory with practice, is an inspiration for other countries in the world. Muhammadjan Obadov, chairman of the Fergana branch of the Union of Journalists of Uzbekistan, made the remarks in a recent interview with Xinhua. Говоря в целом, социализм с китайской спецификой, я это хотел особо отметить, идет в ногу со временем. Это система, которая зиждается на объединении теории и практики, привлекательна и достойна внимания. Более того, социалистическая система с китайской спецификой, на мой взгляд, может быть заимствована отдельными странами со схожими условиями, традициями и менталитетом. Трудно не согласиться с утверждением о том, что социализм с китайской спецификой обладает значительными преимуществами. В этом нас убеждают не только и не столько успехи в борьбе, например, с пандемией и бедностью, а факт более быстрого восстановления экономики Китая по сравнению с американской экономикой. Убеждает и то, что рост китайской экономики в 2021 году составляет 8,1%. Сегодня страна занимает почетное второе место в мировой экономике.